Преподобнее богоносный отче наш Сергий, воззри на нас милостивно и к земли приверженных, возведи к высоте небесней, укрепи и утверди нас в вере, верности и любви к Матери нашей, Святой Православной Церкви, да несомненно уповаем получить и вся благая от благосердия Владыки Бога молитвами Твоими.
Буди нам предстатель милостивый и твердый пред престолом величествия Спаса нашего Иисуса Христа, и спроси у Господа славы всеукрепляющей силы благодати Духа Его Святаго, да прикоснется она знаменам сим в память Твою сооруженным и освятит я, да будут они верным в уповании победы, в дерзновение, в крепость и в благословение, предстательством Твоим укреплены на сопротивных одоления и ангелополчением ограждены и суще, да явится нам знаменем победы сердечные крепости и мужество, ей земли русские великие Авво, поминай стадо, еже собрал еси, да сподобимся купно с Тобой на небеси, славите в триех ипостасях великого Бога, Отца и Сына и Святаго Духа во веки веков. Аминь. Спаси Господь.